Здравствуйте, уважаемые скорпионы! Рада вас видеть на канале Ангел Таро Прогнозы. Меня зовут Наталья. Я предлагаю вам сегодня экспресс-расклад на тему «Что случится скоро?». Напоминаю, что расклад общего характера онлайн. Для каждого может прорезонировать абсолютно по-своему. Все зависит от того, в каких обстоятельствах вы находитесь. Ну а также я благодарна всем подписчикам, всем, кто ставит лайки, пишет комментарии, теплые пожелания. Большое спасибо. Давайте смотреть. Я использовать буду сегодня две колоды, основную и дополнительную. Сейчас я выкладываю расклад, что у вас на дороге, на пороге, стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает. Все, расклад готов. Посмотрите, он такой короткий. Будут дополнительные, конечно, карты у нас из другой колоды. Но сейчас смотрим, на порог ступает что-то. То есть практически вот-вот свершится. Это 2-3 дня. Четверка жезлов. Это карта семьи, это отдых, это результат полученный, радость, наслаждение. У кого-то может быть отпуск, либо какое-то семейное событие, решение вопросов недвижимости, какие-то покупки, уикенды, выезд на природу, сад, огород и так далее. То есть здесь ясно одно, что идет стабильность, и есть момент вот радоваться достигнутому, пересмотреть свои какие-то новые возможности. Не ленитесь, конечно, но и в то же время отдыхайте, наслаждайтесь, вы заслужили это время. У кого-то какое-то яркое событие, может быть начало семейной жизни, у кого-то свадьба, помолвка или рождение ребенка, потому что эта карта несет очень яркое такое благополучие, которое связано с каким-то свершением, да, вот тогда, когда действительно триумф, ситуация очень ценна для вас. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано такое состояние. Карта Маг. Либо это с каким-то человеком, либо вы сами проявите лучшие черты характера, как лидерство, может быть, даже где-то на открытом мероприятии, на общественном, социальном, вы выступите публично и получите успех, и будет повод для радости в кругу с близкими, родными, или это какие-то корпоративные интересы. Смотрим, дверь открывает, что произойдет, почти что это совершилось, это в течение ближайшей недели, начиная с сегодняшнего дня, как вы смотрите. У нас ведь расклад онлайн, он работает в любое время, когда вы начинаете смотреть. И у нас здесь старший аркан Отшельник. Отшельник – это фигура, говорит о том, что это может быть и старший член семьи, для кого-то духовный наставник, либо тема одиночества, у кого-то поиск себя, своего пути и предназначения. Так или иначе вы ограничите контакты. Здесь какие-то могут быть связи, конечно, с каким-то человеком, которому выражаете вы почтение, свое уважение. Для вас это авторитетная личность. Либо этот человек поможет, либо он нуждается, например, в вашей поддержке и помощи. Ну а также отшельник говорит об анализе прошлых ситуаций. Может быть, где-то обида, может быть, еще что-то. Но здесь еще и момент обучения. То есть вы можете уйти в какую-то научную, исследовательскую такую тему, наводить самостоятельно какие-то дела, приводить бумаги, документы в порядок и так далее. Может быть, кто-то из вас будет нуждаться в этой поддержке, а у вас ее не окажется. Либо, наоборот, кто-то из вас будет наслаждаться свободой. Здесь все зависит от того, как у вас настроен фокус внимания. Или вы боитесь одиночества, или вы, наоборот, любите свободу, чтобы никто вам не преграждал путь именно в вашем развитии. У кого-то это духовные практики, это способ самопознания. Может быть, кто-то думает, куда пойти учиться и так далее. Давайте посмотрим, с кем и с чем больше всего связано такое состояние. Даже если кто-то в паре, у вас может быть одиночество вдвоем, вы притерлись друг с другом, вы давно, у вас какие-то тоже контакты ограниченные в связи с обстоятельствами или какая-то своя задумчивость над делами. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано. С некой женщиной, это королева Пентаклей, разумная, практичная, может быть такая малоэмоциональная, но вместе с тем очень хорошая хозяйка. Это могут быть, посмотрите, разного возраста люди, мужчина, более взрослый, женщина, самостоятельная, такая самодостаточная. Либо вы будете раздумывать над тем, как
вам улучшить свое материальное положение. Но здесь вот некая женщина может оказаться для вас финансовым спонсором, помочь материально и морально вам. Давайте теперь посмотрим гремит, что совсем очень близко. Это через 2 недели буквально случится. У нас здесь десятка жезлов. Это карта трудоголика. То есть, смотрите, отдохнув, насладившись результатами, вы так или иначе будете, конечно, погружаться в какой-то поток трудовой деятельности. Это может быть работа, учеба, для кого-то это общественная деятельность. Даже по дому, по хозяйству, по быту у вас будет какая-то ноша. Да, ноша, забота какая-то о близких, о себе. Знаете, зависимость в отношениях может просматриваться из-за того, что вам есть что терять, и вместе тяжело, и вы тащите вот этот груз какой-то. Может быть, кто-то на вас бремя наложит, и вы почувствуете, да, как будто это какой-то крест, который вы тащите. Обременения какие-то. Опять-таки, либо вы сами на себя берете много дел, либо кто-то на вас наваливает. Да, вот будет такое тяжелое состояние. Смотрите, чтобы не пострадало ваше самочувствие, потому что здесь и спина, и позвоночник, и опорно-двигательный аппарат, и даже давление может быть. Давайте посмотрим, с кем и с чем связана такая нагрузка. Карта Мир, смотрите, карта Мир, да, это кардинальные какие-то перемены, может быть, это тяжелый переезд или путешествие какое-то, или это рождение ребенка, у кого-то разрешаются роды, у кого-то тяжесть связана с работой и учебой, плюс практика, стажировка и так далее. Что бы это ни было, у вас идет расширение пространств, территорий, снимаются какие-то ограничения, открываются какие-то границы для вас, да, не те границы прям территориальные, я имею в виду, а интеллектуально. Вы начинаете погружаться в изучение какой-то литературы, информации, справочников, может, вы хотите овладеть каким-то иностранным языком. Эта карта, она кардинальных перемен, таких глобальных. А с другой стороны, у вас могут сняться какие-то условности, отягощения, и вы можете выйти из-под какого-то гнета, то, что на вас давило, и почувствовать какую-то свободу. Так что все вопросы, в принципе, у вас благополучно решатся. И даже в личных отношениях, если были какие-то вражда, непонимания, все это тоже у вас снимется, и вы примиритесь. Давайте посмотрим, стучит, что уже близко и через месяц произойдет. Напоминаю, что карты показывают всегда очень яркие события, особенно негативного или положительного характера. Мы видим здесь карту такую очень мощную, это старший аркан, карта сила, хорошее самообладание будет, кроме этого будет физическая сила, и моральная, и нравственная. Вместе вы с кем-то сообща объединитесь и отразите, ну, любую агрессию, буквально. Это может касаться трудовой деятельности, вы справитесь с гневом начальства, коллеги какого-то, может быть, да, и также эту карту можно рассматривать как глубокую привязанность к какому-то любимому человеку, понимаете, вот близкий, родной или любимый. Здесь тема деторождения может у кого-то действительно быть, и карта, в общем-то, говорит о том, что вы в любую конкурентную борьбу можете ввязаться и добиться своего, быть победителем, потому что вы сможете контролировать и себя, и других, и все свои вообще ситуации и эмоции. Вы добьетесь все равно своего. Давайте посмотрим, с кем и с чем связано у вас. Принц жезлов, это, конечно же, карта связана с какой-то трудовой, учебной деятельностью или общественным движением. Но у вас будет момент отбытия, может, вы действительно куда-то пойдете, поедете. Ваша задача все-таки не вспылить в какой-то момент, но чувство собственного достоинства вы будете держать на высоте. Дальше давайте посмотрим. На пороге, что у вас через 2 месяца. Это у нас пятерочка жезлов. Вот обратите внимание, что какая-то конкуренция все-таки присутствует действительно в вашей жизни, сопротивление. И пятерка, да, жезлов, конечно, это знак сопротивления гнева. Там, где вы хотите поступить совершенно бескомпромиссно, то есть не хотите уступать. Это активный протест будет. Если говорить про работу, может быть, это действительно какие-то противостояния
которые разгораются, ну, знаете, по любому поводу. То есть у каждого своя ситуация. Может быть, отстоять свои профессиональные какие-то права, свой гонорар, да, то, что вы заработали, или отстоять то, что по праву вам принадлежит. То есть вы будете бороться за свое мировоззрение, за свои какие-то убеждения. Здесь вполне возможно место будет и агрессии, и эгоизму. У кого-то, например, в сфере личных отношений ревность, нежелание уступить, и на этом фоне вражда. Вот, например, особенно если вы лидер, и ваш любимый человек тоже лидер или любимая, да, неудовлетворенные какие-то сексуальные желания могут быть. Шум может быть много из ничего, по большому счету. Но в работе, да, эта атмосфера такая конфликтная, там, где нужно преодолеть, ну, множество каких-то препятствий, много работать, получить свою выгоду. Давайте посмотрим, с кем и с чем у вас связано это. Дьявол, смотрите, а дьявол как раз вот искушает страстными желаниями и искушает чем? Ну, славой, деньгами, сексом, плотью, какими-то удовольствиями. И здесь будет испытание вас на прочность. Могут прийти какие-то сомнительные предложения на этой почве и разразиться даже вплоть до драки, у кого-то может дойти. Важно вам, вот поскольку дьявол вышел, да, это уже предупреждение, не ведитесь на манипуляторов и не соглашайтесь на сомнительные какие-то сделки, особенно все, что касается криминала, да, незаконного чего-то, легких денег и левых денег, да, вот именно вот это вот здесь и будет обстоять у вас, будьте осторожны. И посмотрим на дороге через 3 месяца ваше будущее, что у вас будет происходить. Королева жезлов – это огненная стихия, яркая, импозантная, темные рыжие волосы, карие зеленые глаза. Вот с этой женщиной вы будете иметь какие-то контакты. Давайте посмотрим. Но эта женщина-лидер, страстная в любых отношениях, любовного, делового свойства. И что вас будет связывать с ней? Король мечей. Посмотрите, здесь 2 фигурные карты. Это может быть и близкий человек, такой, знаете, уже возрастной мужчина с большим таким жизненным опытом, либо это официальное лицо. В общем-то, здесь вы будете иметь, ну, свои какие-то карьерные амбиции. Это касается и женщин, и мужчин. Посмотрите, ясно одно, что вам некогда будет рассиживать много контактов, много взаимоотношений, решение каких-то очень важных для вас вопросов с ответственными лицами, да. Ну и пришло время посмотреть для вас совет на будущее. Что вам нужно делать для того, чтобы ваши ситуации развивались в положительное русло? Принц кубков, посмотрите, показывает свое какое-то доброжелательное отношение, да, не нужно быть агрессивным, скорее всего. Если вас кто-то куда-то зовет, приглашает на какие-то такие хорошие компанейские сборища, то собирайтесь, не отказывайтесь. Если вы собирались сделать предложение руки и сердца, тоже делайте, да, но в целом здесь и подарки, и примирение, и жест дружбы, нечто хорошее. То есть показывайте лучшие качества, и тогда вы можете много чего преодолеть, потому что любовь, да, и лучшие черты характера, они тоже дают силу, они укрепляют наше самообладание, то, как раз о чем я и говорила. Ваша задача, да, не переусердствовать, не верьте какой-то чужой похвале по принцу кубков. И слишком не раскрывайте свои подробно какие-то планы именно другим. Вот через щедрость не берите на себя многое. Давайте теперь посмотрим еще дополнительный совет для вас, да, и это 9 пентаклей. Вот посмотрите, то есть нужна сдержанность, и тогда доходы увеличатся, и вы сможете удачно накоплениями своими воспользоваться, сделать какие-то приобретения. Ну что ж, все, расклад у нас закончен. Пишите, пожалуйста, ваши комментарии, отзывы, как для вас проигрывается эта информация. Всех благ, дорогие, до встречи!